программа «Итоги дня». В студии Марфина Алексеева. Здравствуйте. В Кремле состоялось заседание Госсовета. Главная тема – подготовка кадров для экономики страны. О задачах на предстоящий год. В дни празднования Нового года повышается риск ЧС. О мерах пожарной безопасности. Спасатели и пожарные отмечают 35 лет со дня образования МЧС России о благородной миссии. Саха-театр готовится к премьере музыкального спектакля «Орел, богатырь и золотое яйцо». О постановке. Год огненной лошади предвещает силы и неукротимую энергию. Чем еще интересен символ 26-го года? В Кремле под председательством Владимира Путина состоялось заседание Госсовета. Главная тема – подготовка кадров для экономики страны. В работе совещания принял участие глава Якутии Арсен Николаев. Президент заявил, что в ближайшие 10-15 лет будет крупнейший в истории мире технологический прорыв, и нужно подойти к нему в полной готовности. Особое внимание Путин уделил модернизации системы образования в условиях развития искусственного интеллекта. А значит, настало время системной трансформации кадрового кода страны. Президент поставил задачу изменить всю парадигму подготовки кадров, развить инфраструктуру профориентации молодежи. Также продолжать работу по повышению качества подготовки в системе профобразования и добиваться большей востребованности выпускников колледжей, техникумов, вузов на рынке труда. Нам сейчас очень важно понимать потребности экономики сегодняшнего дня и завтрашнего дня. Мы видим, что экономике требуются сегодня высококвалифицированные специалисты рабочих профессий, управления. И мы должны, главное, менять сегодня систему подготовки в средних профессиональных учреждениях образовательных. Вижу, что вот благодаря программе профессионалитета изменения идут изменения положительные. И эту работу надо еще сильнее нам в стране проводить. Начиная от материально-технической базы наших колледжей, причем не только в крупных городах, но и в сельских территориях, заканчивая уже целенаправленным таким, скажем так, целенаправленной подготовкой наших школьников именно для потом уже поступления в колледжи и дальнейшего успешного карьерного роста по жизни. До Нового года остаются считанные дни, а это значит, впереди праздничные хлопоты, салюты и новогодняя иллюминация. Вместе с тем возрастает и риск пожаров или различных травм. Подробнее в сюжете Даяны Федоровой. Это я. Это тоже я и песик. И это я. А это я после того, как в моей жизни появилась пиротехника. Российский блогер в соцсетях рассказал о трагедии, произошедшей с ним. В руках мужчины взорвался пиротехнический фонтан, что привело к тяжелым последствиям. Подобные случаи нередки. При неосторожном обращении фейерверки представляют серьезную опасность. Важно не только правильно использовать пиротехнику, но и приобретать ее в проверенных местах. На упаковке должны быть указаны срок годности и инструкция на русском языке. У продавца необходимо запросить сертификат соответствия. Товар должен быть обязательно сертифицирован. Покупайте только в проверенных магазинах. Вот так вот должен выглядеть сертификат. На нем должен быть печать и подпись организации. То есть прям можно запрашивать смело у продавцов? Конечно, это обязательно должно быть у продавца сертификат. Если нет сертификата, то, соответственно, и товар может быть контрафактом или бракованным. При запуске фейерверков необходимо соблюдать правила безопасности. Запрещено использовать пиротехнику в состоянии опьянения, держать изделие в руках или наклоняться над ним. Поставили коробочку на ровную поверхность. Можно желательно еще и снегом немножко присыпать, чтобы коробка твердо держалась. Вытаскиваете фитиль, поджигаете, выходите на безопасное расстояние и смотрите за красотой. Минут через 5 можно коробку закрыть и утилизировать. И не забывайте, что салюты ни в коем случае нельзя запускать во дворе, с балкона жилого дома и тем более в помещении. Ведь правила созданы не чтобы их нарушать, а чтобы им следовать. Для того, чтобы избежать более серьезных последствий. Опасность могут представлять и новогодние гирлянды. При обнаружении неисправности, таких как нагрев, повреждение изоляции или искрение, немедленно отключите гирлянды от электрических сетей. Не используйте больше 3 устройств одновременно.
Не стоит сильно перегибать гирлянду, так как это может привести к замыканию. Не рекомендуется самостоятельно чинить сломавшуюся гирлянду, так как она потеряет гарантию безопасности. Специалисты рекомендуют использовать только исправные гирлянды и отключать их на ночь. Соблюдайте простые меры безопасности, чтобы праздничные дни прошли без происшествий. Даяна Федорова, Артем Наговицын, Якутск. Свой профессиональный праздник отмечают спасатели Якутии. Торжественное мероприятие прошло в столице региона. Традиционно представители службы подвели итоги года, отметили лучших и просто поздравили друг друга. Так, по словам первого зампреда республики Дмитрия Садовникова, усилия якутских спасателей не оценить. При штатной численности в 267 человек эти люди обрабатывают до 2000 вызовов. Высокую оценку их службе дал и Дмитрий Лепчиков, министр по делам гражданской обороны и безопасности жизнедеятельности населения республики. Все задачи, поставленные руководством республики, спасателями, выполнены полностью. И хотел бы, пользуясь случаем, поблагодарить весь личный состав за проявленное мужество, за удачные поисково-спасательные и аварийно-спасательные работы. Желаю всем нашим спасателям здоровья, счастья, семьям, ну и удачи в новых начинаниях. Также в этом году спасатели и пожарные отмечают значимую дату – 35 лет со дня образования МЧС России. Это дает возможность вспомнить о тех, кто каждый день рискует своей жизнью ради безопасности граждан. И в Мирнинском районе спасатели продолжают выполнять свою благородную миссию. Спасатели пожарные – это не просто профессия, это образ жизни. Каждый день сотрудники пожарной части Алмазного края готовы к самопожертвованию, к подвигу, который они считают своей работой. Отвага и профессионализм – вот те качества, которые позволяют им справляться с любыми вызовами. Они не просто тушат пожары, они спасают жизни, оказывают помощь тем, кто попал в беду, и делают все возможное для того, чтобы предотвратить трагедии. Я работаю 10 лет уже здесь. То есть от пожарного до помощника начальника караула. Нахожусь и обучаюсь, еще на высшее образование получаю в городе Владивостоке, в Академии МЧС России. Нравится людям помогать, спасать все и в тяжелую минуту прийти помочь им. За годы своей работы пожарная часть Мирнинского района добилась значительных успехов в снижении количества происшествий и пожаров. Каждый вызов – это возможность оправдать доверие тех, кто нуждается в помощи. У нас от 20 сразу, как после армии, приходят ребята. В основном молодежь, потому что у нас категория здоровья А. Это, то есть как у космонавтов, да, должно быть... Мы должны пройти военно-врачебную комиссию, сдать экзамены по физической подготовке, строевой подготовке, сдать экзамены на знание нормативных документов. И только потом допускается сотрудник либо работник к несению службы. Сотрудники службы отдают все свои силы и знания, чтобы сохранить жизни людей. Это требует постоянного обучения и совершенствования навыков, ведь угрозы становятся все более разнообразными и сложными. В части я нахожусь с 2023 года, с июля месяца. Я заканчивал академию в городе Владивосток, отучился 4 года и по распределению попал в город Мирный. Работаю начальником караула 1-й пожарно-спасательной части 3-го пожарно-спасательного отряда Республики Саха-Якутия. Работа нравится, потому что в любом случае давно хотел связать свою жизнь именно с данной профессией, поэтому все выстраивает, начальство хорошее, коллектив замечательный, все друг друга поддерживают, и никто никогда ни в чем себе не отказывает. Служба в пожарной охране требует не только физической силы и выносливости, но и высокой моральной устойчивости. Ведь спасателям часто приходится сталкиваться с трагедиями и человеческим горем. Каждый сотрудник имеет свою историю, свои переживания и свои победы. Они учатся не только спасать жизни, но и поддерживать друг друга, делясь опытом и помогая справляться с психологическими травмами, которые могут возникнуть после тяжелых выездов. Ваша работа – это не просто профессия, это призвание, которое требует отваги, профессионализма и человечности.
В Приморском крае Постпредство Якутии по Дальнему Востоку поздравила военнослужащих якутян с наступающим Новым годом. Подробнее расскажет Иннокентий Кычкин. В селе Сергеевка Приморского края постоянное представительство Республики Саха-Якутия по Дальневосточному федеральному округу совместно с Дальневосточным оперативным штабом Якутии поздравили военнослужащих срочной службы и участников СВО с наступающим Новым годом. С праздничным концертом выступили студенты ДУФУ, а также участники вокально-инструментальной группы «Морпехи России». Помимо концерта военнослужащим была передана гуманитарная помощь из Якутии. Мы здесь с 22 года работаем, да. У нас в Якутии очень хорошо развита волонтерская работа. Есть фонд «Якутия с тобой», есть фонд поддержки Донбасса, также есть шелкопряды боевые, есть очень много организаций, которые нам помогают, также улусные муниципальные образования. В данный момент к нам пришли гуманитарная помощь от библиотечной ассоциации Якутия, детский подростковый центр, волонтерское движение «Тулук», Саха-волонтеры Туймады. Постоянно мы получаем гуманитарную помощь и здесь помогаем нашим солдатам раненым. Как отметила Диана Сыромятникова, гуманитарную помощь отправляют разные организации, например, столовая Сайсары, а также отдельные люди, которые помогают с разных уголков Якутии. Например, Ольга Петровна Балыксыт из Верхневилюйского улуса, которая сама ловит рыбу и готовит ее для отправки военным. Военнослужащие из Якутии поделились своими впечатлениями от предновогоднего концерта и гуманитарной помощи. Мы находимся в поселке Сергеевка. Тут приехала с Республики Саха-Якутия гуманитарная помощь. Из Дальневосточного федерального университета приехали два очень талантливых артиста. Очень хорошо спели наши якутские песни. И два концертные солдаты. Спели тоже очень патриотические российские песни. Впечатления отличные, гуманитарная помощь нам всем понравилась, конечно. Наконец-то поедим нашу народную еду. Из-за этого концерта только новогоднее настроение появилось. Все сплочены, все якуты, все вместе держимся. Предновогодние концерты в военных частях и госпиталях Приморского края помогают военнослужащим из Якутии не только ощутить новогоднее настроение, но и поднять боевой дух. А гуманитарная помощь дает чувство поддержки со стороны малой родины. Иннокентий Кычкин, Владивосток. В Новый год с новыми спектаклями русский драмтеатр готовит для зрителей премьеру. В новогодние каникулы якутян ожидает комедия про жизнь двух актеров, которые решаются на авантюру. Подробнее далее. Да, Джек, да! Лео! Ох, сейчас или никогда, Джек, последний шанс! Это исключено, я не буду, бабы! Лео и Джек – провинциальные актеры. Их заработок – игра на крошечных сценах американского городка. Друзья идут ко дну. Да я просто хочу всплыть. Всплыть и вздохнуть полной грудью. Денег у друзей нет, но внезапно попавшая в руки газета меняет жизнь до неузнаваемости. Теперь они две сестры, Максим и Стефани, выдающих себя за племянниц умирающей мультимиллиардерши Флоренс Снайдер. Пожалуй, для Лео и Джека это не просто роль, а возможность выбраться из нищеты и, конечно же, заявить о себе. Моя задача как артиста, конечно же, почувствовать, что чувствует женщина, как это изнутри. Вот это самое интересное для меня, как для актера. Я не скажу, что это сложно, но то, что это безумно интересно, это действительно так. И я надеюсь, что зрителям будет также не менее интересно, чем мне. Ну, это очередной шажок, это очередной этап развития, надеюсь, для меня, как для артиста, как для человека. Открытие себя самого с какой-то другой, надеюсь, лучшей стороны. О том, что мы всегда идем к мечте, идем к главному. И главное помнить, что все в жизни продается и покупается, кроме настоящей дружбы и любви. По сюжету Лео и Джек, перевоплотившись в девушек, оказываются в семье Флоренс Снайдер. Ничего не подразумевающие близкие принимают авантюристов за родственников. Это моя сестра Стефани, с вами пройди. Пройди и поздоровайся с милыми людьми. Раскроется ли афера двух провинциальных актеров, остается загадкой. Финал комедии зрители узнают только на премьере спектакля. А пока приоткроем занавес. Комедия переносит нас в одноэтажную Америку 50-х, 60-х годов того века. Типичные для того времени костюмы, движения и, конечно же, музыка являются отражением той эпохи.
Для Александра Сердюкова и Евгения Кузьмина это первое перевоплощение у женщин. Даже совместная игра в главных ролях для актеров в новинку. По признанию режиссера Андрея Габышева, для ролей Лео и Джека рассматривались только кандидатуры Александра и Евгения. Во-первых, для них это такой тандем, скажем так, первый опыт, чтобы они играли вместе две главные роли. Это, мне показалось, интересно будет им самим, интересный опыт. Во-вторых, они очень разные по фактуре. Один маленький, другой высокий. Психофизика у них разная. Из-за этого, мне кажется, они будут достаточно интересно смотреться на сцене. «Примадонны» – это комедия о приключениях двух актеров, о их авантюрах и, конечно же, любви. Спектакль как напоминание о том, что чувства не мерятся деньгами. Увидеть звездный состав можно будет со 2 по 11 января в 6 вечера, сразу после 3-го звонка. Вероника Таюрская, Аэлита Махно, Якутск. Подготовка к премьере музыкального спектакля «Орел, богатырь и золотое яйцо» на финишной прямой. На репетиции побывала и наша съемочная группа. Варя Максима и Любовь Готовцева – творческий тандем, хорошо знакомый и любимый якутянами. Много лет дуэт продюсирует мюзиклы и дарит нам новогоднее настроение. И этот год, к счастью, исключением не стал. Работа над новой постановкой «Орел, богатырь и золотое яйцо» была тщательной и обстоятельной. Задумка родилась сразу после завершения предыдущего проекта. В течение года мы постепенно искали артистов, искали реквизиты, искали костюмы. Не только в Якутске. Я вот специально ездила в Китай, искала какие-то костюмы интересные, чтобы таких не было, как в Якутске. То есть, да. В спектакле задействовано аж 200 человек, от хореографов до дизайнеров. Поэтому зритель может надеяться на масштабное представление. Удивит и техническое оснащение. Специально для мюзикла заказали новые экраны и световое оборудование. Ну, конечно, главное – это артисты. Я играю в опере «Кощей Бессмертный» Римского-Корсакова. Там я играю бурю богатыря. А здесь я играю гром и молнию. Ну, это близко для меня. Музыкальная история очень интересная. Вот, это нужно увидеть. Я заранее не буду рассказывать, о чем спектакль, о чем история. Надо прийти и посмотреть. К слову, на сцене будут блистать не только мастодонты якутского театра, но и новые, хотя и знакомые лица. На самом-то деле в этом году будет премьера для меня, потому что я впервые выйду на сцену профессионального театра. И для меня это огромное событие, потому что я проучился в Высшем театральном училище имени Щепкина 3 года. И мне кажется, это будет моим первым дебютом. Увидеть спектакль можно будет на сцене Сахатеатра все предстоящие январские каникулы. Эржана Гармаева, Нюргуяна Романова, Семен Семенов, Якутск. Следующий год – год огненной лошади, символ силы и неукротимой энергии. Но знали ли вы, что лошадь – это не только предвестник удачи, но и настоящий лекарь? Иппотерапия или лечение с помощью лошадей набирает популярность, помогая и взрослым, и детям. Как это работает, знает Дарья Короленкова. Исцеляющий эффект, как говорят специалисты, начинается с первого взгляда и прикосновения. Но главный секрет в движении. Ритм шага лошади совпадает с ритмом человеческой ходьбы. Когда всадник сидит верхом, его тело вынуждено постоянно подстраиваться под эти движения, что стимулирует работу мышц и, что особенно важно, способствует созданию новых нейронных связей в мозге. Это и есть основа терапевтического эффекта. Например, в Якутске иппотерапия очень развита. В местных клубах занимаются дети с ограниченными возможностями здоровья, пенсионеры и просто любители лошадей. Чем отличается лечебная верховая езда от иппотерапии? Иппотерапия предполагает не воздействие всадника на лошадь, то есть он не управляет ей, он только сидит, либо лежит, если сидеть не может, ну и, соответственно, выполняет различные упражнения с гантелями, ноги поднимаем, закидываем, крутимся на лошади. Лечебная верховая езда – это уже с воздействием на лошадь. То есть мы уже полноценно учимся ездить верхом, управлять лошадью, останавливать ее. И действительно, каждый, кто приходит в конный клуб, может провести прекрасное время, покататься на лошади и, конечно же, прикоснуться к главному символу года. Сейчас в клубе, и это наш амуничник. Вот это вот, например, вальтрап, мы одеваем это на лошадь. Сначала мы одеваем пеленку,
и потом вольтрап одеваем. Потом мы берем меховушку, тоже одеваем, потом на вольтрап. Потом берем седло, тоже одеваем. Правильно экипировать лошадь перед тренировкой показывает юная наездница Валерия Сидорчук. К каждому занятию она готовится тщательно, проверяет амуницию, чистит лошадь. Лере всего 11 лет, но в конном спорте она уже 6 лет и добилась серьезных успехов. Сама говорит, нет предела совершенству и учиться есть чему. Мне нравится заниматься с лошадьми, потому что они очень милые, некоторые спокойные, такие няшные. Я была на соревнованиях 3 раза на лепшем. Это мой любимый конь, понь. Я на нем выигрывала 1 место по конкуру, 1 раз в скачках 1 место и 1 раз 2 место по скачкам. Сначала мне давалось сложно галопом. Сейчас мне это очень легко. Таким образом, общение с лошадью помогает не только детям с ОВЗ, но и обычным любителям, даря просто хорошее настроение и снимая стресс. За многолетний опыт работы руководитель клуба может точно сказать, лошади подходят многим, и детям с особенностями развития, и тем, у кого проблемы с опорно-двигательным аппаратом, остеохондроз, сколиоз. Это уникальный союз силы, грации и целебной силы природы. Дарья Краленкова, Нургун Старостин, Якутск. Такими увидели уходящий день наши корреспонденты. Ну а я с вами прощаюсь. Всего хорошего и до встречи в эфире.